дорогие друзья! Приветствуем вас на телепередаче «Мен зертеушемен». И сегодня в гостях у нас юный маленький блогер-исследователь. Представьтесь, пожалуйста. Меня зовут Яна Шалагина. Яна, что вы сегодня интересного расскажете нашим телезрителям? Дуйте, дуйте, ветры в поле, чтобы мельницы мололи, чтобы завтра из муки испекли нам пирожки. Интересно, а как это с помощью ветра можно испечь пирожки? Давайте будем разбираться. Ветер обладает большой силой, которую человек научился использовать. Мельницы построены людьми, тоже приводится движение благодаря ветру. Ветер крутит лопасти мельницы. Вращение передается на мельничные каменные круги для перетирания зерен муку жернова, на который насыпают зерно. Жерново крутится и перетирает зерно в муку, из которой потом можно испечь пирожки. А еще с помощью ветра можно получить электрический ток, который нужен для электрических приборов. Для этого строят специальные установки, ветряные турбины. Они соединены с генератором, который производит электрический ток. Ветряные турбины устанавливают в местах, где дует сильный ветер. А сейчас мы проведем эксперимент и сделаем ветрогенератор из бумаги и посмотрим, как же вращаются его лопасти. Для этого нам понадобится Клей, салфетки, булавочки, квадратный листик, ножницы, карандаш и линейка. Хорошо. А теперь самое интересное. Давайте подуем на наш ветряк. Он стал вращаться. Точно так же вращаются большие ветряные турбины. Если на улице сильный ветер, то самое время брать с собой ветряк и смотреть, как ветер приводит в движение нашу конструкцию. Спасибо, Яна, большое за такую полезную информацию.